Давайте поглядим, что стучит в ваши двери. Что в ваши двери стучит и скоро придет. Что в ваши двери стучит и скоро придет. Две карты у нас с вами будет. Что стучит в ваши двери и скоро должно прийти. Стучит, гремит. По этой карте. По этой карте стучится в ваши двери пажик какой-то. Человек достаточно умный, образованный, уравновешенный. Он представляется вам как такой, знаете, если это не молодой человек, который идет к вам с какими-то начинаниями, то это тогда, ну, пажик это больше дети. То есть либо ребенок скоро у вас родится в вашей семье, но это не имеется в виду не только вот прям в вашей семье, а вся большая семья в вашем роду. Либо это своего рода стучится к вам в двери некая возможность, какая-то возможность по поводу новой работы, или это будет какое-то продолжение обучения, или ну вот что-то в этом духе стучит, то есть скоро к вам придет. Предложение может, правда, продолжение обучаться. И по этой карте что стучит вам в двери? Ну, здесь, господи, как всегда, это карта начала каких-то позитивных эмоциональных переживаний новых. Что-то такое благостное, что будет разливаться по вашему сердцу, такой благостью, душой, радость такая душевная какая-то стучится. Скоро будет это. Ждите.